Всем привет! Сегодня мы приехали менять колеса с зимы на лето. И также посмотрим, почему стучит при поворотах. Вот вытащили колеса, поставили. Походу придется снова покупать колеса, либо уже протектор уже все подизносился. Сняли заднее колесо. Сейчас проверим колодки, состояние колодок. Один фиг уже сняли, что уж не проверить-то. Вот. Откручу направляющие, получается. И вот. Если так не снимается, то идем за молоточком. Включением таким. Что-то не идет, надо молоточек обязательно. Вот сняли барабан. Молоточку не получилось, пришлось выпрессовывать в эти отверстия. Получается, она идет. Сюда эти же направляющие вкручиваете. Вот эти направляющие вкручиваете их туда. И все. И сам барабан потихонечку равномерно одну и другую. Вот это сюда и сюда. И все нормально. И он выпрессовывается. Вот, то есть попадает вот сюда. Вот. По износу посмотрели, вроде более-менее нормально еще пойдет. Вот. Продолжаем менять колеса. И тут разница. Все, колесо мы поменяли. Стуки, короче, это из-за того, что порвался пыльник левый наружной гранаты. Вот, по колодкам задние еще более-менее нормальные, передние что-то как-то правая сторона съедена больше, чем левая. Вот. Ну все, всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. She was from the outside, I was from the north. She was from the south side.